Если хотите испортить свое впечатление о паровом камине, ловите 3 вредных совета. Перепутайте биокамин и паровой камин и получите совершенно разный функционал. Экономьте, экономьте и еще раз экономьте, и вы привезете домой нечто очень странное. И последний совет – закажите паровой камин не у сибирского завода, а на китайском маркетплейсе. Если вы хотите плохой камин, который будет разговаривать с вами на китайском языке, иметь странную подсветку, а также небезопасные галогеновые лампы, тогда заказывайте камин не у нас. А если вы хотите классный, роскошный, безопасный паровой камин, тогда обращайтесь в компанию «Сибирский завод».